Вирок скасовується. В Одессе прошел семинар для хворих на цукровый диабет. Зустріч влаштовали участники всеукраинской громадской организации «Стимул життя». Вона створена самими пациентами, которые прагнут научиться жить с диабетом. Я как автор инновационной методики лечения сахарного диабета создал общественную организацию «Стимул жизни», которая поможет бороться и победить диабет всем желающим на основании новейшей технологии. Стимул «Життя» має свої постулати. Громадські організації впевнені, що свічний, дисциплінований, інформований хворий має всі шанси на підвищення якості свого життя. И меня как врача-эндокринолога, привлекло в этой организации прежде всего то, что сами пациенты с сахарным диабетом предлагают другим таким же пациентам помощь в отношении того, чтобы мотивировать себя в отношении своего заболевания и мотивировать на борьбу с этим тяжелым недугом и с его последствиями. Общественная организация э, может быть полезна э, всем людям, которые болеют сахарным диабетом, именно тем, что, скажем, комплексно, либо всем вместе всегда легче преодолевать ту или иную проблему. Ну, не имеет значения, какие трудности, но вместе мы сильнее, вместе нам легче преодолевать любую проблему, и диабет тому не исключение. Активисты «Стимул Життя» рассказывают, что причина болезни на диабет лежит глубоко в сознании и предлагают комплексные подходы в решении проблем. Организм в каком-то смысле можно сказать, что это инструмент, мы можем его настроить определенным образом и он будет работать и резонировать правильно, но он не только будет работать и настроить, это еще самовосстанавливающаяся система. В первую очередь ставим свою целью именно не только настраивать, а лечить, находить корень проблемы, лечить эту проблему и видоизменять, перерабатывать, переделывать ее в позитивное русло, чтобы человек восстанавливался. Интернет-ресурс объединяет усилия врача и пациента в одно целое. И представляет собой особый ресурс, где сам пациент может узнать и о своем заболевании, и о данных своих обследованиях, и пообщаться с доктором со своим, но также и сам врач Може ознакомиться з останніми клініко лабораторними даними своїх пацієнтів, що дозволить качественно улучшити роботу врача зі своїм пацієнтом. А вже у вересні автори методики пропонують хворим на діабет пройти програму під назвою Інтенсив 30 перемога на діабет. 30 осіб протягом місяця зможуть переконатися, що із діабетом можна жити понад життям. Только 30 человек больных диабетом будут приняты на первую показательную программу. Всего 30 дней погружения в интенсивное лечение. Общественная организация ⁇ Стимул жизни ⁇ С нами вы сможете жить полноценной жизнью.